И всем большой привет! С вами, как всегда, Леон Лемонстар. Ну и со мной сегодня никого нет, потому что я сейчас буду играть с игроками. Я декоратор, если что. Если не видели прошлый ролик. Ёкарный бабай чуть не зашел. Итак, ребята, это веселый ролик. Но прошлый был не веселый, и теперь... Ребята, ничего страшного. Ищу команду. Я. Учью команду от 100 домах 4. У нас одинаковые одеяния. В смысле? В смысле я учусь рубить деревья и положить... в смысле? В смысле меня учат? В смысле меня учат? В смысле меня учат? Я знаю, что нужно рубить дерево.
кстати, мы так высоко подпрыгнули, наверное, могли. Ну, вон туда, где магазинчик открывается. Ой, класс, декоратор. О, кто-то к нам успел зайти. О, молодец, что палки поставил. А чё так много палок? Ну ладно, я же декоратор, поэтому переставлю. Не могу, блин. И все так быстро делают, мне нравится. Ах ты ж! Это был для меня бандаж. Окей, не буду к тебе идти, волк. Как хочешь. Как так я уговорил. Чё так быстро? Микроволновочка. Это мне уже нравится. Почему вы ставите очень много палок? Я же декоратор. Я же О. Пригорит-то. Где он вообще умер? Я иду к костру, потому что я хочу, знаете что? Они уже делают оборону. Чё так быстро? Зачем так быстро? Ну, я пойду ночью спасать белого рыбы. Так, куда-то туда нужно. У меня же копье есть. Пойду в атаку. Посмотри. Не надо, дядя. Потом вас добью. Все, вот столько хватит.
Ребята, я в соло, спас ребенка. Поздравите меня по Заза. Бандаж, бандаж. Не холоден. Надеюсь, он не услышал, как я бандаж потратил. Ребят, ну простите, что... Да, я съел сейчас сырое мясо. Да, не предупреждайте, что нельзя есть сырое мясо. Да, я знаю, что нельзя сырое мясо есть, но я голоден был. Ему выпал револьвер и сразу мне помешал он. Крутяк. Ребят, кто в этом ролике, простите, что я тратил бандаж. Ну да, простите, пожалуйста. Просто мне очень сильно нужно это было. И ребенка. Ах ты ж. Ванюшка. Этот Чукабра такой быстро построил как-то вот эту медвежью ловушку. И он такой, как будто бы ничего не было. Всё. И все. И все. И как столько много? Сайлз Фокс построил палатку. И они такие, что? Как он построил палатку? Что?
Ничего. Ага. Бегу обратно. Па-па-па-па-пра-па-па-пра. Пим. Сколько вернулся? 6. Это реально. А я думаю, что нет. Я думаю, что это не работает. Я думаю, что они просто обманывают нас. Нет.
бандажик забыли взять. Хороший мешок. Мне не нужен он. У меня он есть. Топливная канистрочка сюда. Тут я сюда вернусь потом, Молодцы, давайте сюда приходите. Хлопам. Все. Да, все. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мама. А, тут, походу, эти штуки удалили. Да? Ладно, я с этим останусь. Просто нас двое осталось. Все. Вроде я там был. Как вроде да. Я не помню просто. А, вот тут вроде где-то эта вышка была. А сейчас я что-то не... А, вон она. Торговец. Иди сюда. Вот это легендарку куплю. Все. Легендарки сюда. Надеюсь, что я найду как там винтовочку или даже красный сундук. Да блин! Тут оголячек. Тут наверху вентилятор, листовой металл. Это... А там другой сундук. Блин, я думал, что Red Chest. Мяу. Копье. На.
А я у него еду, ха-ха. А тут можно что-то перетащить. Чё? Пошел ты, волк. Пошел ты нафиг, волк. Волкля, волкля. Let's find this. Baller's Day. Little Saint is from the ancient Baller. Тут реально это ютуберша. Ой, какая миленькая. Стоп, подождите. Ай, да блин, а я просто хотел вот так вот. Она что, создала свою игру? Нет, не нравится. Это если... Тут есть такие стенки, это когда, наверное, я буду троллить вот так вот, то тогда она будет вот так вот прыгать. Мне пока что не нравится эта игра.
Кстати, где-то тут я упал. Или вот тут где-то. Тогда смотрю, что мне вылечен Беллер. No. Выращивайте еду и накормите Пупинг симулятор. 66%. 71%, 97%. Это расширить и украсть ваш бункер. Найдите продукты питания. И не забудь, ночи опасны. Выжить 2 ночей, бункер. Или разблокировать сейчас. О, да. А там ночь. Рассмотрим solution Baller. Миха какой-то. Вон он, если что. Ведь него Соня. Нет. Сейчас ночь, ребята. Позвоним.
ночь наступает. Ай-яй-яй. Или не наступает? Но вроде еще денечек. Какая-то сермата. Ну ладно, я пойду домой. Потому что скоро будет ночь. Наоборот, закрыл. Ребят, я какой-то баг сделал. Выжил только одну ночь, а уже какой-то баг. Лина, бункер. Открывайся. Вроде как денечек, так и денечек. Денечек, так и денечек. Вы что, обманываете меня? А? Денечек, так и денечек. Даже заката нету. И вообще день идет через час. То есть всю ночь идет через час. День идет через час. Хендер. Какой-то хендер. Уже потихонечку наступает ночь. Я просто не увидел солнце. Ладно. Ребята, если кто-то в этом ролике, поздравляю. Ребята, мне очень нас предупреждают, кто не в своем убежище, всегда быстренько в свое убежище. Доставка.
Останьтесь внутри и избегайте. Он скопировал мою наклейку. Алло. Алло. Вот, давайте того, кто рядом со мной. Вот это. Блин, мне бы как-то, чтобы не засунуть. Давайте позвоним. Он занят.
Правда, мне страшно тут подсвечивать. То есть эта камера показывает что-то. Эта камера... Подождите, надо быстрее. Вот тут эта камера есть. Help me. Короче, ребята, с вами был я, Леон Лемонстар. Подписывайтесь на канал Мишули. То есть на Миши М200 2017 RBX, на него каналы. И на мой, конечно же. И ставьте лайки. Всем пока-сики, пока-сики.